Буквально только что президент России Владимир Путин в Екатерининском зале Кремля вручил золотую звезду Героя России командиру добровольческого отряда «Ботур» из Якутии Александру Колесову. Колесов – первый из якутян-добровольцев, получивший высшее звание, присваиваемое за заслуги перед страной и народом. Командир «Ботура-1» не только выполнил боевую задачу, но и спас жизни 50 товарищей. Уничтожил боевую технику. Первый якутский добровольческий отряд «Ботур-1» был сформирован 27 июля 2022 года по поручению главы региона Айсена Николаева. За время проведения специальной операции в Якутии было сформировано всего 5 добровольческих отрядов. Они передают не только знания. Александр Гаврилович Колесов не только с честью выполнил боевую задачу, но и вывез из-под обстрела раненых товарищей. Удостоен звания Героя России. Отдаем должное мужеству всех бойцов, отваге и стойкости специалистов, помогающих налаживать мирную жизнь в новых регионах. Среди тех, кто сейчас защищает будущее нашей государственности, воины из разных республик и регионов страны. Все они вместе сражаются за Родину, за Россию. Указом президента Российской Федерации за мужество и героизм, проявленные при исполнении гражданского долга в ходе специальной военной операции, звание Героя Российской Федерации присвоено Колесову Александру Гаврильевичу, командиру отряда добровольцев «Батур-Барс-2», Республика Саха, Якутия. Уважаемый Владимир Владимирович, дорогие друзья! Я благодарен нашему президенту Владимиру Владимировичу за оказанную честь и доверие. Для меня огромная честь получить высокую награду моей Родины. Это очень ответственно и почетно. И это не только моя награда. Это награда в том числе и наших боевых товарищей, тех, кто отдали свои жизни, защищая нашу страну. Это награда, оценка наших подвигов в специальной военной операции. В ратном деле только взаимовыручка, поддержка и помощь братьев по оружию способствует выполнению поставленных задач четко и слаженно. Хочу выразить благодарность моим землякам-якутянам. Это мобилизованные контрактники, добровольцы. Они вместе со своими братьями со всей России на передовой самоотверженно защищают нашу страну. Строителей, медиков, волонтеров, которые трудятся на Донбассе, руководство моей республики и простых жителей, которые, помогая нашим бойцам, их родным и близким, вносят свою лепту в дело нашей общей победы. Для нас примерами являются наши легендарные герои прошлых лет. Их подвиги бессмертны. Бессмертны подвиги и сегодняшних героев. Сегодня весь Запад ополчился против нас. Их цель – уничтожить нашу страну, растоптать, оболгать ее. Но мы, потомки наших славных предков, не допустим этого никогда. Так было, так есть и так будет впредь. Наше дело правое, враг будет разбит, и победа будет за нами. Благодарю.